а вода теплая и прозрачная. Здесь можно заниматься серфингом, кататься на водных лыжах, участвовать в конкурсах по строительству замков из песка. Также здесь можно научиться танцевать. Главное, во время отдыха у нас будет множество сюрпризов и замечательная пляжная вечеринка. Давайте начнем! Похоже, ты неплохо провела время, Тариса. Я готовилась к большим соревнованиям по водным лыжам. Это было великолепно! Ты можешь одеть очень крутой костюм и проделывать множество трюков. Можно собирать флажки, перепрыгивать трамплины и проезжать через ворота. Ты должна попробовать это! Ну же, чего мы ждем? Нужно переодеться и идти кататься на водных лыжах. Перед тем, как кататься на лыжах, нам нужно выбрать наряд. Отлично! Теперь мы готовы кататься на водных лыжах. Посмотрим, получится ли собрать 10 флажков. Тебе нужно собрать 10 флажков с буйков для того, чтобы перейти в следующий уровень. У тебя флажок! Отличная работа! Отлично! У тебя флажок! У тебя флажок! Отличная работа! Отлично! У тебя флажок! У тебя флажок! Отличная работа! У тебя флажок! Отличная работа! Поздравляю! У нас достаточно флажков, чтобы перейти в следующий уровень. Спасибо за помощь в собирании всех флажков. Посмотрим, получится ли перепрыгнуть 5 трамплинов. Когда ты перепрыгнешь через 5 трамплинов, я смогу перейти на следующий уровень. Вечеринки. Прибережем-ка его для праздника. Вау! Ты чудесно справляешься! Какой замечательный прыжок! Замечательный прыжок! Поздравляю! Мы готовы перейти в следующий уровень. Спасибо за помощь в прыжках через все трамплины. Посмотрим, получится ли пройти через 10 ворот. Проезжай мимо флажков, чтобы пройти через ворота. Тебе нужно проехать через 10 ворот, чтобы закончить этот уровень. Через ворота. Вау, мы прошли через ворота. Вау, мы прошли через ворота. Сногсшибательно, мы проехали через ворота. Вау, мы прошли через ворота. Сногсшибательно. Вау, мы нашли предмет для вечеринки. Прибережем-ка его для праздника. Поздравляю, мы прошли достаточно ворот, чтобы закончить этот уровень. Отлично прокатились. Спасибо за помощь в том, что мы проехали через все ворота.